Сейчас дизайнеры интерьера все чаще уходят от обычных гладких скучных фасадов. Вот, например, эта фрезеровка. Сочетание аква и Париж. Сложный рельеф, объем, тени, игра света. Фасад сразу выглядит дороже и интереснее. Для нас подобные тесты нетрудный вопрос. Технолог моделирует нужный рисунок, подготавливает программу, а дальше наши станки уже точно повторяют всю фрезеровку на фасаде. И честно, сейчас для нас делать индивидуальную фрезеровку уже обычная практика. Дизайнеры часто присылают свои идеи, сочетания, референсы, и мы спокойно это реализуем в кратчайшие сроки. Есть запрос? Пиши нам в директ.